Здравствуйте, подписчики. И сегодня будем реагировать на Йента Черный Кот, костер мне ворот. Сегодня про страшных монстров. Белый кот и рыжий тоже в отделе. Так. Коты ютубера. Лайк поставил, подписался. Черный и рыжий сидят у костра, страшилки Черный и рыжий сидят у костра, страшилки рассказывают. Белый. Ну да, пошел я нахрен. Черный и рыжая вместе снимают видео. Белый. Меня забыли. Рыжая, черный, может, белого позовете в следующий раз? Здорово, катаны. Мы с рыжей вас услышали. Кое-как уболтали белого посидеть с нами в лесу у костра и потравить страшные истории. Беляш, ты чё ломался-то? Не понимаю, для чего здесь собираться. Сыро, темно, холодно, заболеть можно. Да и огонь я не очень люблю. Ого, нифига дровина треснула. Беляш, смотри, искры на хвост упали. Горишь. Ай, тушите. Да уж, очень смешно. Черный, а ну прекрати со своими шуточками. Белому и так некомфортно тут находиться. Вон, оглядывается постоянно в темноту и подрагивает. А ты его подкалываешь. Ладно, Беляк, не обижайся. Да ничего, рассказывайте истории. Раньше начнем, пораньше дома будем. Ой, ладно, давай. Рыжая, начнешь? Ага, сейчас. Пока я буду рассказывать, ты, как всегда, нажрешься валерьянки, завалишься спать, а мне тебя тащить. Ну, хотя в этот раз белый поможет. Еще чего, не буду я его таскать. Да чего вы прицепились? Ну, был разок. Лапки отказали, там язык что-то заворочился. Я тогда устал, наверное. И ничего это я не нажрался. Просто недомогание было. Ну да, конечно, недомогание. А кто орал и матерился на весь лес, когда я тебя тащила? Кто до бобра привязался, на дуэль его звал? Ой, все, ерунду какую-то сочиняешь. Давайте я начну. Я тебе дам ерунду. Тебе вон подписчики уже пишут, прекращай пить валерьянку. Еще раз говорю, это чай был крепкий немножко. Там завязки я, нормально все будет. Вы чего, ядреный кот, а? Хватит ругаться. Я к сегодняшнему вечеру жуткую историю подготовил. Хотел бы рассказать. Да, правильно, беленький. Чего мы тут ссоры устроили? Баламут этот черный вечно настроение испортит. Эй, хватит обзываться. Да молчи уже, псик. Итак, это легенда... Я извиняюсь, Беляк, прости. Тут там дрова уже прогорают. Рыжая, подкинь, будь добра. А я-то что? Ты же ближе сидишь. Сам и подкинь. Я один угораю с тонов рыжей, когда вначале она дров подкинула. Ну, рыжая. Подписчикам нравится, как это делаешь ты. Ну ладно, подкину. Вот так. Все, начинаем? Ага, давай. Говорят, эта городская легенда основана на реальных событиях. А произошел этот ужасный случай 14 ноября 1995 Да. Ну, поздравляю, что у меня сказать. Да. Последний на сегодня. года в Пекине. Если кто-то не знал, то это Китай. В половине первого ночи шел мелкий холодный дождь. Улицы были пустынны, за исключением двух людей, что ютились под навесом автобусной остановки. Это были молодой парень и пожилая женщина, которые ждали последний автобус рейса 375. На удивление, молодой парень оказался разговорчивым и всячески пытался скоротать время за беседой с женщиной. Честные глаза юноши, манера речи и интересные мысли очень понравились женщине, и их скучное ожидание последнего автобуса превратилось в увлекательную беседу на интересные темы. Они даже и не заметили, как скрипнули тормоза автобуса, а через открывшуюся дверь приветливый водитель пригласил пассажиров в теплый и светлый салон. Автобус, как это часто бывает с последними рейсами, оказался пуст. Женщина заняла место недалеко от водителя, а вот парень, заглушив шум наушниками и прикрыв глаза, расположился в середине салона. Не проиграло даже и двух песен, как водитель затормозил, и в салон ввалились трое. Отключив звук, юноша настороженно наблюдал за новыми пассажирами. Двое в мешковатых капюшонах вели третьего под руки. Голова последнего свисала на грудь, было определенно ясно, человек был без сознания. Те, что были в капюшонах, из-за которых лица этих людей было сложно разглядеть, усадили свою ношу на кресло и, рыкнув мотором, водитель тронулся. Странная троица, не включая звук в наушниках, думал юноша. Двое скрывают лица, воровато озираются по сторонам, третий и вовсе будто мертв, вроде не пьяны. Внезапно мысли парня оборвала женщина, заголосившая на весь салон. «Ах же
ты подлец! Сначала зубы мне заговорил, а потом, значит, в моей сумке порылся. Ничего не понимая, юноша наблюдал, как женщина, повернувшись и указывая в его сторону, продолжила. «Ну чего вылупился, мерзавец? Верни мой кошелек!» «Что там за переполох?» — гаркнул водитель. «Этот сопляк украл мой кошелек. Сначала заболтал зубы на остановке, а потом украл мой кошелек!» — истерила женщина. «Да вы что, как вы могли обо мне такое подумать? Я очень честный человек, и ты посмотри, еще и огрызается щенок!» Водитель прижал автобус к обочине, дал по тормозам и, распахнув двери, командирским голосом пролаял. «Выметайтесь оба, я не потерплю, чтобы меня отвлекали от дороги, свои проблемы решайте на улице». Будучи робким человеком, не сказав ни слова и опустив голову, юноша последовал вслед за женщиной. Стоило автобусу отъехать, женщина тяжело выдохнула и, расплакавшись, вымолвила: «Господи, кажется, я спасла нам обоим жизнь». Ничего не понимая, парень обнял женщину, а когда та немного успокоилась, попросил ее объяснить, что случилось. «Ты этого не мог видеть, так как находился поодаль, но они прошли прямо возле меня. Это не люди. Я уверяю тебе, это что-то злое и не наше, не людское. Под капюшоном одного я не увидела лица, просто кожа, ни глаз, ни рта, ничего. Просто кожа. И еще они не передвигали ногами. Они словно парили, не касаясь пола. А тот бедняга, которого они тащили, он не дышал. Это точно, он не дышал. Я уверена, он был мертв». И она зарыдала еще громче. Сквозь слезы она добавила: «Прости, что обозвала тебя вором. Просто я не знала, как нас спасти. Мне стало страшно, и я будто чувствую, если бы мы поехали дальше, то это был бы конец наших жизней. Прости, прости, но я не могла придумать, как спасти водителя». Обняв женщину и поглаживая по спине, юноша набрал номер полиции и рассказал то, что с ними произошло. При этом попросив принять срочные меры, так как были подозрения на то, что с водителем может произойти беда. Естественно, их рассказ был принят со смехом, а парню пригрозили психушкой. Но уже на следующий день полицейские, горько пожалев, опубликовали объявление, которое гласило, что автобус и его водитель в автопарк не вернулись. Поиски и запросы не дали результата. Они будто испарились. Тогда-то и вспомнили о звонившем парне. Его нашли, доставили в участок и допросили, а через несколько суток автобус нашелся в 100 километрах от своего маршрута. Внутри был обнаружен водитель в очень поздней стадии разложения. По сути, на этом легенда о последнем автобусе рейса 375 заканчивается. Но стоит осветить несколько очень странных деталей. Дело в том, что автобусу не хватило бы бензина на 100 километров. На заправке он не заезжал, в поле зрения видеокамер не попадал. Хотя должен был, на всех дорогах хоть одна камера, но есть. А самое жуткое — это то, что было залито в баке. Там была человеческая кровь. Ой, жуть-то какая! Это не все, есть еще одна нестыковка. Как я говорил раньше, тело водителя было в поздней стадии разложения. Но с момента, когда его видели живым, прошло всего 48 часов. В морге сказали, что разложение проходило естественным путем и по состоянию тела около 2 недель. На этом моя история закончилась, но вы уж сами думаете, правда это или все же городская страшилка. Легенда. Что? Да я-то спросить хотел. Ты это прям где-то вычитал, а потом выучил и вот сейчас по памяти рассказал, да? Да нет, просто своими словами пересказал. Блин, нифига ты, Беляш, умный. А я вот так историю рассказываю. Ты хмык, и это самое, ну короче. Я даже так экзамены сдавал, прикинь. Так, короче, ты что-то страшное будешь рассказывать или продолжишь болтать? Да не, я потом. Ну смотри, легенда, которую я... Рыжая. А это подкинь дров, а? Я тебе сейчас подкину. Грейся, вон эти еще горят. Коты, приготовьтесь. Моя история — это не мистика, а настоящий трэш. Я бы даже сказала мясо. О, я люблю мясо. Кто бы сомневался. Вон второй подбородок растет. Да я не в этом смысле. Эти события произошли в штате Вирджиния, США. Городская легенда, которую, кстати, приравнивают к реальной истории, начинается с таких вот жутких слов. Она всегда была странной. Сколько я себя помню, Софи никогда не имела друзей. Она всегда была одна. Софи была моей старшей сестрой. Почему была? Потому что я задушил ее. Жутко, правда? Но не спешите пугаться, кровавый фарш еще впереди. В одной рабочей американской семье было 2 детей. Мальчик и девочка.
Так как родители много работали, особо времени заниматься детьми у них не было, что, собственно, и дало свои плоды в школьные годы. Девочку, которую звали Софи, признали психически больной и отправили на домашнее обучение. Естественно, родители подзабили на эти проблемы и продолжили горбатиться на заводе, чтобы прокормить семью. По сути, девочка оказалась заперта в своей комнате, а гуляла лишь тогда, когда домой приходили родители, да и то недолго и под присмотром отца. Уверена, вы представили, как сильно прогрессировала ее болезнь и что примерно с ней стало, когда умерли родители. Благо, брат Софи оказался порядочным и добрым человеком. Он забрал больную сестру в свою семью и расположил ее в пустовавшей комнате. У Софи было очень мало вещей. Небольшой чемодан и старенький пес Джек. Продолжаем. В первый же вечер 10-летняя дочка брата отвела папу в сторонку и сказала: «Тетя Софи мне очень не нравится, она страшная, вечно что-то бормочет и пялится на меня, от ее старого пса жутко воняет. Папа, прогони ее». «Малышка, но это неправильно. Тетя Софи моя сестра, и без нашей помощи она не сможет прожить. «Не переживай, скоро вы поладите с ней и ее другом Джек-Джеком», ответил брат на резкие заявления своей дочери. Тогда он еще не знал, какую трагедию и зло пустил в свой дом. Поздней ночью, на второй неделе пребывания Софи, из ее комнаты послышались истошные крики. Вбежав в комнату, брат увидел такую картину. Софи сидела посреди комнаты и прижимала к груди окоченевшее тело собаки. Она неистово визжала, а в перерывах бормотала: «Нет, нет, мое дитя, мое дитя!» В ту ночь успокоить сестру смогли только таблетки снотворного. На следующий день повторилось... Продолжаем. Успокоить сестру смогли только таблетки снотворного. На следующий день повторилось то же самое. И лишь когда брат предложил нанять таксидермиста, это такие люди, которые делают чучела, Софи тут же успокоилась, посмотрела ему в глаза и, улыбнувшись, согласилась. Брат забрал Джек-Джека и положил его в морозилку. Встреча с таксидермистом была назначена в доме брата на следующий день. После 10 все домочадцы отправились спать. Ранним утром брат, спустившись в гараж, дабы подготовиться к встрече специалиста, увидел то, за что YouTube определенно сделает нам а-та-та. Поэтому буду предельно аккуратна. На полу гаража сидела Софи. Перед ней лежал Джек-Джек с открытым животом. Вокруг было все залито красными лужами, а поодаль лежала голова. Встретившись взглядом с братом, Софи широко улыбнулась, наклонила в сторону свою растрепанную седую голову и с особой усладой произнесла: «Посмотри, брат, я сделала все сама. Твоя дочь почти полностью поместилась в Джек-Джека. Теперь они вечно будут с нами». Брата нашел таксидермист. Он же и вызвал копов, которые с большим усилием смогли оторвать руки от шеи бездыханной Софи. Брату дали 30 лет тюрьмы. Там он и умер. Это отвратительная история, ведь нас могут смотреть дети. Да ладно тебе, это же неправда, просто чья-то выдумка. Да какая разница, ведь это может сломать какому-нибудь нашему зрителю психику, как той дамочке из рассказа. Я бы на твоем месте, рыжая, подумал, прежде чем такое рассказывать. Возможно, ты и прав, но лично я с момента, как переключилась на рассказы про заброшки, очень закалилась. И вообще ничего прям смертельного не вижу в этой истории. Да вон и черному, похоже, до фени, весь рассказ его правый глаз спал. Ну не знаю, я бы, наверное, на будущее спросил у подписчиков, стоит ли делать такую жуть и мерзость или нет. Что-то Белый действительно заставил меня призадуматься. Катаны, ответьте в комментах, стоит ли рассказывать о таком прям мясном мясе или искать легенды полегче. Белый, смотри, черный уснул. Давай его как-нибудь подколем, а?
Ага, я вам подколю, приколисты, блин. Не сплю, я просто глаза прикрыл, городскую легенду вспоминал. Не, даже не городскую, а деревенскую. В Калужской области есть поселок, который называется Метлёво. Так вот, байки, которые ходят между местными, реально заслуживают задрестательно-эпичного голливудского хоррора с очень неординарным монстром в главных ролях. Я и правда ничего подобного раньше не слышал. Объектом легенд служит некто Муравьиный человек, хотя его называют по-разному. Муравьиный глаз, Муравьеглазый или Дядя Муравей. И как сейчас вижу провал такого кино. Дядя Муравей, Метлёво, начало. Да не шучу. С таким названием в кино, конечно, никто не пойдет. Хотя если забабахать приличное название и четко все обтяпать, вполне годная крепота может получиться. В общем, селяне говорят, что в их округе шастает очень странный тип и частенько забредает в поселок. Его тяжело с кем-то спутать. Он реально выделяется. Представьте себе крупного мужчину за 50 лет и косматые черные волосы на голове. Черный и укатанный, словно доставшийся от деда плащ по колен, драные штаны и убитые боты. Но самой главной отличительной чертой этого типчика служат очки, которые он не снимает даже в темное время суток. Че-то вспомнил такое выражение. Блатным и солнце ночью светит. Короче, те люди, которым по несчастной случайности удалось встретиться с дядей Муравьем, дядя Муравей, они, короче, говорят, что подвох проявляется не сразу. Вроде бы стоишь с ним, разговариваешь, он там что-то мямлет в ответ, а потом приглядываешься и понимаешь, а по его-то одежде ползают мураши, и чем дольше длится разговор, тем больше их появляется. Ты начинаешь все пристальнее вглядываться и понимаешь, что его рот кишит муравьями. Думаю, здравомыслящие сразу делают вот так. Ну нахер. Вот те, кто продолжают с ним беседу, видят следующую картину. Муравьи начинают валиться со всех щелей. Уши, ноздри, из-под очков. Когда муравьеглазый решает, что пора, то снимает очки, и жертва видит пустые глазницы, кишащие муравьями. Каким способом этот монстр убивает, определенно точно никто не знает, но есть несколько версий. Одна гласит, будто муравьиный глаз забалтывает жертву, в то время как его питомцы пробираются под одежду бедняги, а затем и под кожу. Там они размножаются, и уже через каких-то несколько недель вы сами становитесь дядей муравьем, ну или тетей. Вместо крови в ваших жилах будут течь муравьи. Все опорно-двигательные системы управляются муравьиными трутнями, а в голове сидит матка, которая координирует все действия, по сути, человека-зомби. Есть даже предположение, что эти муравьи не с нашей планеты, а прибыли из других миров на куски астероида. И если так дальше пойдет, эти существа вполне могут колонизировать нашу планету. Беляш, ты чё напрягся-то? Я это все придумал. Ну, про пришельцев там и захват Земли. А ты в курсе, что в теории это вполне реально? Да ну бред это все, ты чё? А какой второй способ? Какой способ? Ну, как он еще атаковал жертв? А, точно, забыл. Есть теория, что он носит с собой какой-то пузырек с особой муравьиной жидкостью, прыснув которой, человек теряет сознание. Затем абсолютно все муравьи выползают из монстра, подхватывают тело и, утащив в укромное место, съедают, не оставив даже костей. А в это время шкура, ну оболочка, и вещи дяди муравья лежат словно куча нестиранного белья. Насытившись, муравьи возвращаются, и тогда муравьеглаз уходит бродить в лес, пока его питомцы снова не проголодаются, и он снова не пойдет на охоту. Кстати, я по дороге сюда видел пару развороченных муравейников. Думаю, увидь этот дядя муравей,
Ему бы это ой как не понравилось. Слушайте, пойдемте уже домой, а? Не видно уже ничего, да и костер прогорел. Да, думаю, пора, засиделись. Пока, ребят. Надеюсь, скоро еще посидим. Пока, ребята. Спасибо, что позвали на свой костерок, но в следующий раз не зовите. Жутко у вас тут как-то. Едно, коты, кто последний уходить будет, костер потушить, пожалуйста. Только не вздумайте тушить так, как я сейчас подумал. Будет очень плохо вонять. Там ведерко стоит с водой. Вон за тем муравейником. Ладно, пока. Эй, Беляш, Беляш, а чё у тебя вся спина в муравьях? Ты случайно не дядя, а? Да ну тебя, сам ты дядя. А кто ты тогда? Тетя, наверное, да? А. Еще на этом сложить. Тейпт. Понятно. Ладно, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем адьос.